Привет, меня зовут Катрина. Я снимаю видео на конкурс от Купи ребенку ТВ. И снимаю видео на конкурс творческий. Здесь нужно было сшить своего питомца для Monster High персонажей или для персонажей Everyday High. Я сшила кошечку для Троллей Страйп. Так и зовут мою кошечку Марлина Страйп. Или Страйпс. Такая кошечка замечательная у меня получилась. Я использовала при сшитье белую ткань, пуговки, фломастер, бусинки, леску, кружево, вату, нити. Теперь обзор об кошечке. Итак, здесь у нее глазик, он один. Так как у нее порода, я уже прочитаю потом после обзора, и вы узнаете, почему она одноглазая. У нее такой, такая порода. Здесь у нее реснички нарисованы фломастером. На правой щечке у нее изображен такой знак огня, так как у нее стихия огня. С другой стороны у нее такие царапинки. Я их нарисовала фломастером. При пришитии пуговки я использовала голубые нити. Дальше ротик. Ротик я сшила нитками. Нитки вот такие вот розовенькие. И снизу я нарисовала клыки голубым синим фломастером. Дальше о бусинках. Я сделала самодельно браслет и сделала его не как браслет, а как ожерелье. Такое замечательно получилось. Здесь есть большая оранжевая бусинка, бабочка. Такие бусинки, которые с кристальчиком. Буковки. Простая желтая бусинка. Прозрачная оранжевая бусинка. И все. С этой стороны вот такая прозрачная бусинка желтым цветом и внутри белая. Дальше под этим ожерельем есть вот такой вот шарфик. Он сделан из кружева, белого кружева. В виде застежки я использовала бусинку, которая очень, как бы сказать, прозрачная и голубенькая. Сделала типа в виде застежки. На животике у нее полоски, очень много полосок, не такие, как и сзади. Даже можно увидеть по размеру. К хвостику. На хвостике у нее есть вот такой вот цветочек, он сделал в виде заколочки. Я использовала заколку, я забыла рассказать, что заколки тоже использовались. Вот такая заколочка, скрабик. Просто заколочка. И фломастером синим я нарисовала точки по хвосту. Хвост видно тоже. И она очень редкая, как я написала в паспорте. У нее написано в паспорте. И редкая, потому что у нее есть отличительная полоска счастья. Она розовая. Итак, это было все. Практически. Здесь еще есть фломастером, я накрасила ей серединки ушек розовым фломастером. Простите, что не сказала. Теперь это все. Еще есть у нее вот такие коготки, простите, это мелкие части, поэтому я их забываю. Коготки такие розовенькие. Вот. И все. Об кошечке. Сейчас будем рассказывать о паспорте. Вот такой паспорт. Я вырезала кусок бумаги, наклеила его на бумагу и получился вот такой даже как бы 3D. Написала паспорт, сделала вот такие вот царапинки. Вот такой вот огонь есть снизу и сверху. И написано паспорт Марлина Страйп, предупреждение. Это она сама написала. Царапаюсь. То есть, если вы ее прочитаете,
то она может поцарапать кого-то. Внутри выглядит все примерно вот так. То есть вот так. Первое, что бросается в глаза, это фотография. Я вырезала голову из бумаги Марлин и нарисовала такие вот, как бы сказать, ее портрет. Приклеила, вначале нарисовала рамочку, приклеила вот эту вот головку, и получилась вот такая чудесная фотография. Снизу написано зеленым цветом фото и стрелочки. Сбоку вот здесь огонек и царапинки. Я их рисовала черной ручкой. Теперь я расскажу о самой Марлин, что у нее с чертами, характерами и какая у нее кличка, фамилия, порода, вид. Кличка у нее Марлина. Фамилия Страйп. Порода одноглазый тигр. Как я и говорила, поэтому у нее один глаз. Вид редчайший, с розовой полоской. Про это я тоже недавно говорила. Теперь перейдем к чертам характера. Черты характера. Марлин – это краткий рассказ о ней. У нее вообще больше много характеров. Я бы могла очень много мне рассказать, но я вырезала только маленькую часть, самую главную. Марлин очень ловкая, быстрая и агрессивная. Она меняется в доброте и зле по настроению. Плюс она няша. Так, она меняется в доброте и зле. Если у нее она добрая, то у нее настроение очень хорошее. А если злая, то настроение плохое. Перейдем к ее абзацу, который я взяла из ее дневника. Привет, дневник. Я только что поругалась с Парсифоной. Я очень рада этому. Почему? Потому что Торочка меня не напугала. Она ругала Парсифону. Так, мы видим то, что наша Марлина очень любит свою хозяйку, Тараляй, но она не любит, по-моему, Парсифону. Или любит, как сказать, что-то натворить. И снизу у нее здесь написано мур-мур-мур-мур. Это тоже выражает любовь к своей хозяйке. Теперь я закрываю это. И сейчас мы с Марлин хотим вам пожелать всего самого наилучшего. Думаю, я наберу много лайков. И поэтому жду ваших комментариев, лайков. И, пожалуйста, подписывайтесь на Катин канал. Вот такие пожелания, точнее, желание Марлин. И теперь пожелание вам от Марлин. Ай, вам самого всего наилучшего, яркого, красивого, чтобы у вас все было просто потрясающе. И пока, я пошла кушать сухой корм. Ладно, пусть кушает. Итак, спасибо вам за просмотр, ставьте мне лайки. Я думаю, что каждому участнику нужно пожелать много-много лайков, чтобы победил самый лучший питомец. Например, Марлин уже считает себя поедателем китикета, сухого, точнее, корма. Поэтому пока.